Всем привет! Было у меня два набора китайских отверток. Один я брал для подарка, подарил малолетнему родственнику. Родственник доволен. Второй выклинчил другой родственник. Пришлось заказывать вот этот вот. Значит, наборчик немножко необычный. Здесь имеется трещоточка. Храповичок. Вращает в одну сторону или в другую. С этим разобрались. И маленькая отверточка без механизма. Имеется переходничок. Входит плотно. Значит, не магнит, значит пружинка. Также здесь пружиночка. Замечательно. И здесь магнит. Магнит очень слабенький. Опа. А дело вот в чем. Магнит прижимает стопорное кольцо. Нужно вытащить это колечко и посадить магнитик на эпоксидочку. И будет все окей. А как его вынимать? Ну да ничего. С этим мы как-то разберемся. Также и здесь стопорное колечко. Сейчас мы подсветим, если кто не видит. Вот оно внутри. Также нужно будет выковырять. Я таких еще и не видел. Хорошо. И также имеется набор всяких разных вот таких шестигранных штучек. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9. Дальше у нас пошли переходничок под шестигранники, биты PH и PZ. Здесь у нас четырехграннички, шестиграннички, звездочки, прямые отверточки, звездочки маленькие, шестиграннички маленькие и маленькие биты. Первый или даже нулевой размер. Как-то так. Прямые отверточки. Самая маленькая. Штангелечек. 1 миллиметр. Совсем малюпусенькая. Замечательно. Сейчас мы протестируем твердость. Торцы, я смотрю, у них ровненькие. Торцевать не придется. Уже хорошо. И проверяем. О, это как стекло. Единиц 60, наверное, здесь. Самая большая. Также очень крепкая. Это единиц 40. Приблизительно. Точно не определить таким способом. Звездочки. Хотя некоторые придется торцануть. Сейчас мы их вынимем, посмотрим. Вот это. Вот это. Вот это. Все приходится доводить до ума. Сейчас сменим резцы. Поставим другие. Это сюда. Это сюда. Подожмем. И вперед. Сначала подрихтуем переходничок. Теперь остальные.
Следующее. Следующее. С битами разобрались. Теперь разберемся с этим. Это у нас не силумин. Это сталь, уже хорошо. А вот и сам магнитик. Магнитик маленький. И вот она, стопорная шайбочка. Маленький, но такой сильненький. Посажу на эпоксид, и все будет окей. Как-то так. Всем, кто на канале, спасибо. Ставьте свои пальцы. И всем пока.